Здравствуйте. Добро пожаловать на канал About Animals. После прочтения этого поста у меня все внутри перевернулось. В посте было написано, что щенка скоро усыпят, поскольку прогнозы врачей плохие и не нашлось никого, кто бы захотел забрать малыша, хотя бы временно и позаботиться о нем. В тексте было уточнение, что щенок болен, он не может пошевелить лапками и виной тому жестокость человека. К тесту прилагалось фото малыша в памперсе, который выглядел необычайно грустным и трогательным. Я не смогла оставить все как есть и забрала Злату, а затем отвезла в столицу. Сотрудники клиники с первого взгляда влюбились в эту удивительную девочку. Вытаскивая малыша из переноски, ветеринар умилялась, ведь малышка и правда выглядела очень милой и дружелюбной. Рентген показал, что проблемы с лапками у Златы именно из-за травм, полученных в результате жестокого обращения. Никто в клинике не мог понять, как такого жизнерадостного и ласкового щенка можно было так сильно обидеть. Если бы те, кто избил собаку, применили немного больше силы, ее уже могло не быть с нами. Как оказалось, Злата жила на улице в Курской области, когда ее нашли дети и принесли домой, но не для того, чтобы заботиться о ней, а для игр, весьма жестоких. Как оказалось, эти дети часто забирали беспомощных малышей у их мам и издевались над ними. Одна из девочек, которой было только 9 лет, посадила щенка на подоконник, после этого дети утратили интерес к игрушке, ведь она сломалась. Страшно подумать, кто и как воспитывает этих детей и какие ценности прививают им их родители. Злату увидела Наташа. Щенка на руках держал мужчина, малышка была вся в грязи и собственных испражнениях. Наташа забрала щенка к себе на несколько дней и написала пост, который и поразил меня до глубины души. Обследование выявило, что кроме проблем с ногами у Златы также заболевание кожи. Малышка прошла все анализы, теперь у нее впереди лечение, но Злата очень радуется своей жизни, она полна оптимизма и проявляет завидный аппетит. Малышка очень любит общение с людьми и по ночам, когда клиника становится совсем пустой, она очень скучает. По словам врачей, у Златы небольшое отставание в развитии, кроме того, ее необходимо хорошенько откормить, что мы сейчас и делаем. Также Злате нужны развивающие игрушки, с помощью которых она будет коротать время и вести себя активно. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, где вы найдете еще много интересного, а также ставьте лайки и пишите комментарии, что думаете насчет этой истории.